В эфире программа «Актуальное интервью». У нас сегодня в гостях Ислам Хатуев, заместитель генерального директора мемориального комплекса «Слава» имени Ахмада Хаджи Кадырова, кандидат исторических наук, член Союза писателей и Союза журналистов России, член Общественной палаты Чеченской Республики Ислам Машевов. Так как с ваших уст приятнее всего слушать об истории Грозного, мы сегодня вас пригласили поговорить о нашей столице Чеченской Республики, городе Грозном. Чаще всего я слышу вопрос с таким мотивом: а почему Грозный? Почему город назвали Грозным? Откуда это пошло? Дело в том, что сама история возникновения Грозного, она связана с событиями Кавказской войны XIX века, с одной стороны, скажем так. С другой стороны, чтобы многие наши телезрители понимали, у Грозного древняя история. Здесь еще проживали люди, занимались хозяйственной, культурной деятельностью еще в третьем тысячелетии до нашей эры. Как минимум в середине первого тысячелетия до нашей эры здесь были уже населенные пункты. И здесь, на месте современного Грозного, когда сюда пришли войска под командованием генерала Ермолова для строительства крепости, укрепленного оборонительного рубежа, было как минимум 20 чеченских населенных пунктов. Янги-юрт, Кули-юрт, Сарачан-юрт, Мамакай-юрт и другие села, которые были в большинстве своем разрушены, население изгнано и так далее. И летом началось строительство крепости 1818 года новым наместником Кавказа генералом Ермоловым. И уже примерно 5 октября, мы отмечаем поэтому день города Грозный, было завершено строительство этой крепости. Это появилась крепость Грозная. Чтобы понятнее было нашим телезрителям, где сейчас находится, скажем, дворец торжеств имени Дагуна Амаева, примерно там начались эти работы. Они продолжались, до, если брать, так сказать, географическом, чтобы понятно было нашим телезрителям, где главный корпус Грозненского ветеринарного технического университета имени академика Миллионщикова. То есть она была небольшая, эта крепость, и на базе этой крепости Грозная, как укрепленного пункта на Сунжи, уже позже появился город, который был, логично, скажем так, переименован. Крепость Грозная стала городом Грозным. Насчет важных событий в городе Грозном. Какие события вы отметили бы, наиболее важные события в истории нашей столицы? Вообще у Грозного, это очень объемный вопрос, попытаюсь коротко на него ответить. Конечно, у нашего города очень богатая история, очень насыщенная история. Очень много событий, как славных, героических, позитивных, так и трагических. Грозный несколько раз подвергался или частичному, или полному разрушению. Здесь очень много проходило событий, в том числе и политических, военных событий. Скажем, когда в 1870 году Грозный стал официально называться городом Грозным, крепость Грозная была преобразована, он был, в общем-то, такой провинциальный городок. Но когда начало 90-х годов 19 века забили фонтаны нефти, причем такой качественной нефти, тогда произошел крутой такой виток истории Грозного, и он начинает превращаться в промышленный центр всего юга России. Сюда приезжают иностранные фирмы, в том числе британские, с Азербайджана, с Питера, с Москвы приезжают предприниматели, как мы сейчас говорим, Кстати, оттуда идут эти легенды о том, что когда-то здесь будут англичане управлять. Здесь было несколько и Shell, и Oil, и британских фирм в том числе. Были и наши предприниматели, как, например, Топач Ермоев, который тоже имел свои активы нашей нефтяной промышленности. И Грозный соединили железной дорогой с Беслановской веткой Владикавказской дороги, и, соответственно, с центральными городами. То есть Грозный начинает превращаться в промышленный центр. Появляются уже первые гостиницы. Бывшей улицы Дворянской, ныне проспект Ахмада Хаджи Кадырова. Там появляются гимназии, в том числе женская гимназия. Появляются театры, появляются культурные заведения и так далее, коих было очень мало. А кто-нибудь владеет информацией, примерно какой коэффициент чеченцев этнических проживали в столице Чеченской Республики? Я вам сейчас приведу такую цифру, она на основе документальных данных, скажем, ближе к революционному периоду, конец, возьмем, 19 века, начало 20-го, около 20 тысяч жителей Грозного, из них 500 с лишним чеченцев. 500 с лишним, это получается... небольшой процент в любом случае, от всего населения, 20-тысячного населения. Как ты думаешь, Ислам, с чем это было связано? Было и негласное такое решение, чтобы стараться население чеченцев не допускать в Грозный.
Вот те, кто попадал сюда, да, ну, это были промышленники, да, там какие-то крупные торговцы, офицеры, те, кто работал в царской армии. Вот они были. Чеченцы появлялись в городе еще начиная с 1850 года. Еще война не закончилась. Еще шла Кавказская война, но уже здесь устраивали небольшие торговые ярмарки. А когда князь Борятинский уже пленил Шамиля имама в 1859 году, с 1860 года сам Борятинский повелел проводить 2 ярмарки, весеннюю и осеннюю, в Грозном. Сюда съезжались, да, горцы, в том числе и чеченцы. Есть такой документ, что на ярмарку приехало 500 повозок от чеченцев. Ну, это очень много, это большое количество. А вот стабильно проживали здесь очень мало населения, чуть больше 500 от 20 тысяч населения. Вот. И, кстати, такая практика, она сохранялась не только в царское время, но и в советский период, когда чеченцев очень тяжело прописывали в Грозном, очень трудно было чеченцу поселиться в Грозном, и мы составляли меньшинство в своей столице, в столице своей республики мы составляли меньшинство. Сейчас многие удивляются, почему так мало чеченцев населения проживало в Грозном, да, и причем она касалась не только царского периода, но и частично советского периода тоже. Угу. А почему именно Грозный стал центром Кавказской войны? Во-первых, само место расположения. Вот у входа в Ханкальское ущелье, где начинались, в Грозном находился, сейчас это может кому-то трудно проверить, здесь были непроходимые леса, мощные леса, да, в Грозном, вот где мы сейчас находимся, здесь были леса. И тактика Ермолова заключалась в том, не только карательные экспедиции, да, рейдовые такие, а именно продвижение, вырубка леса, прокладывание дорог. Вот в этом был новый стиль Ермолова. И Ермолов практически являлся главным провокатором Кавказской войны. Чеченцы были провокациями войск Ермолова втянуты в эту Кавказскую войну. Почему? Потому что им нужно было защищаться. Это сейчас я не свои слова говорю, я говорю слова наших классиков, в том числе и Льва Николаевича Толстого, классика мировой русской литературы. То есть чеченцы вынуждены были защищаться от вот этих карательных экспедиций, которые они совершали. И байки о том, что Ермолов стал продвигаться в Чечню ради того, чтобы прекратить набеги горцев там. То есть Ермолов был военным преступником? Если по большому счету можно сказать так, потому что он уничтожал мирное население, целыми селами сжигал, уничтожал, и это была его тактика. Кстати, как считают многие наши коллеги, к концу жизни, когда он уже престарелый был, вот сохранились кое-какие документы, он уже начинал понимать свою ошибку. В каком плане? Он думал, что чеченцам нужно именно жесткими, именно такими методами, когда некоторые представители царского командования, в том числе генералы, дворяне, предлагали: давайте заключим союз с чеченцами, давайте мы будем союзниками, да, договоримся с ними. Это вызывало раздражение у Ермолова. Он говорит: какой союз с шайкой разбойников, какой союз мы можем заключить, просто сжечь, уничтожать и так далее. И поэтому вот эти вот сказки о том, что якобы из-за набегов там шло продвижение, это одна байка-сказка, которую мы сейчас разоблачаем. Вторая сказка, что это не чеченский город, он вообще, чеченцы там появились чуть ли не в 20 веке. Мы здесь появились в 3-м тысячелетии до нашей эры, проживали наши предки. Здесь было 20 чеченских сел, цветущих, хороших, больших сел, небольших хуторов еще больше. То есть вот эти стереотипы, которые существуют, вот мы должны их на основе фактов, на основе документов, на основе исторических данных разоблачать. И вот вы спрашиваете, почему именно Грозный, вот именно здесь пересечение всех путей. Даже Бейбулат Таймиев, наш национальный герой, лидер Народно-освободительного восстания 1825-26 годов, когда он вступил своими отрядами, он решил захватить Грозный и Гирзель. Грозную крепость и Гирзель хотел захватить он. У него не получилось, да, но он понимал важность этой крепости, ее месторасположение и именно то, что она была в глубине чеченских земель. В глубине. То есть основание крепости прямо вот в глубине, внутри Чечни. Вот это вызывало, главная ударная боевая сила и главная экономическая сила имамата Шамиля, мы знаем, это была Чечня, именно при помощи чеченцев Шамиль смог вернуться в часть Нагорного Дагестана и восстановить свою власть как имам. Чеченцы его поддержали в самый трудный период, когда он был разбит, был ранен. И основная войско, все столицы имама Шамиля были в Чечне. Основные экономические доходы и прибыли тоже были в Чечне. И как только Шамиль покинул Чечню, мы знаем, что буквально за пару месяцев пришлось уже сдаться князю Борятинскому. То есть и место расположения, и то, что это в сердце Чечни находилась эта крепость Грозная, конечно, делало ее одним из центров вообще всей Кавказской войны. Это факт. А вот касаемо
опять же, культурных памятников, какие из них были утрачены в ходе военных конфликтов? Хотелось бы пояснить нашим телезрителям, уважаемым телезрителям, что не все вот эти памятники они уничтожались в ходе военных действий. Коих было много. Были стодневные бои в 18 году, была Деникинская оккупация, потом, когда выбивали деникинцев, да, а вот гражданская война прошлась катком. Грозный, кстати, был одним из главных центров большевистского флота на всем Северном Кавказе, между прочим. И, кстати, в Грозный захват и части чеченского полка дикой дивизии для того, чтобы выбить отсюда красных. То есть это место было постоянных противоречий, и именно судьба Грозного зависела, будет ли советская власть или будет восстановлена, так сказать, власть, да, белогвардейцев, как называли. Это тоже решалось все в Грозном. И именно в Грозном был центр и гражданской войны на Северном Кавказе в том числе. Памятники утрачивались после того, как советская власть победила. Допустим, в начале 30-х годов, когда была сильная кампания, так сказать, безбожников, то есть атеистическая пропаганда, допустим, была уничтожена армянская церковь. Был уничтожен храм Николая Чудотворца. То есть и другие объекты исторические, они уничтожались, то есть, в рамках этой идеологической кампании и так далее. Красными. Да. А мы, да, потеряли особенно вот в центре города, где сейчас находится мечеть, сердце Чечни имени Ахмада Хаджи Кадырова, да, и другие объекты в центре города. Вот там было много исторических зданий. Очень много исторических зданий, они, к сожалению, пострадали. Единственное, что мы смогли восстановить, благодаря вот команде Кадырова, Рамзана Ахматовича, это вот проспект Путина. Вот там многие исторические здания восстановлены. Английский замок, Барский дом, как его называют. Некоторые объекты были реконструированы. Но проблема в том, что они разрушались неоднократно. То есть это происходило несколько раз. Те памятники, которые разрушались и в ходе войны, а почему-то, когда мы говорим про памятники Грозного, мы забываем про уникальные памятники нашей древности во время Кавказской войны. А царская власть целенаправленно уничтожала наши вековые, многовековые башни. Для чего это делалось, как вы думаете? Вот делалось это под официальным предлогом борьбы с обреками, там, безопасности и так далее. Может быть, была опять-таки какая-то негласная установка лишения памяти, исторической древней памяти. Допустим, на момент начала 20 века, допустим, моих родовых башней возле современного селения Шатой было две. Они две стояли башни. В 1910 году не было боевых действий. Гарнизон, который находился в крепости Шатой, они с пушек расстреляли одну из них. Она вот бесследно ушла. То есть была уничтожена башня, да. Одна сохранилась, ее реставрировали, а вторая была полностью орудиями просто так. Забава, не провоцируем. Как забава, да, или якобы в целях безопасности, как они объясняли и так далее. То есть мы много теряли памятников, что-то сохранилось. Память, людская память, она, конечно, сохранилась в любом случае. А какие исторические здания в Грозном и в окрестностях Грозного есть, на которые стоит обратить внимание? У нас, можно сказать, музей под открытым небом, это проспект Путина, конечно, да. То есть это старые здания. Кстати, там недалеко, к сожалению, это здание не сохранилось после 2 военных кампаний. Это центр, мы знаем, города. Много было разрушено. Гостиница «Франция», так ее называли. Гостиница «Франция», 1912 год. Были Александровские ворота. Это по улице, нынешней улице шейха Али Митаева, бывшей Первомайской, бывшей Александровской. Дело в том, что там встречали наследника престола, а потом и императора Александра II Освободителя. Когда он еще был, да, встречали вот там, где сейчас находится улица шейха Али Митаева. Его встречали в честь его приезда, наследника престола, соорудили ворота. Но они были переименованы сначала в Красные ворота, а не Александровские, по бывшей Первомайской, бывшей Александровской, ныне шейха Али Митаева улице. А потом эти ворота разрушили. Там проходила трамвайная линия. Но сама улица сохранилась, сохранились целый ряд зданий, в основном советской эпохи. Это тоже наша история, это часть нашей истории. Эти здания мы видим. Вот те здания, которые строились в начале века, вот, допустим, английский замок, как его называют, да, и туда ездят тоже туристы. Это здание сохранилось, но большинство исторических зданий, к сожалению, не сохранились, они сохранились только на фотоматериалах, и это вполне объяснимо. Еще раз хочу повторить, что здесь проходили многочисленные войны. То есть именно в Грозном проходило очень много всяких событий, в том числе и связанных с войнами. Поэтому эти здания, они, к сожалению, были утеряны. Какой вклад внес Грозный в развитие нефтяной промышленности СССР? Огромный вклад. Дело в том, что Грозный после Баку был вторым долгое время
в Советском Союзе, сначала Царской России, а потом в Советском Союзе по добыче нефти, допустим, на 1917 год, вот до революции, на грозненскую нефть приходилось 22% всей нефти нашей страны, всей страны, понимаете? И она была очень высокого качества. Ну, допустим, 30 стран мира экспортировались эти нефтепродукты наши. Плюс, допустим, сам Ватикан, Римская церковь заказывала парафин именно грозненский для изготовления своих свечей, учитывая высокое качество этой нефти. А здесь были мощные заводы еще со времен Ахвердова сохранился, потом он назывался реконструированный завод имени Ленина. В годы войны он был разрушен тоже. Здесь были мощных 4 завода на тот период, и это был один из главных поставщиков качественной, повторяю, нефти на все. И, допустим, 80% авиационного керосина, 90% авиамасел Советского Союза производились из грозненской нефти. Прекрасно. Ислам Дересов. Я напоминаю нашим зрителям, что у нас сегодня в гостях был Ислам Хатуев, заместитель генерального директора мемориального комплекса «Слава» имени Ахмада Хаджи Кадырова, кандидат исторических наук, член Союза писателей и Союза журналистов России и член Общественной палаты Чеченской Республики. Ислам Дересов. Дересов Маса.